вырезала из ткани круг. Вот сейчас посерединке сделаю дырочку. Сейчас я намочу, а потом в цемент. Второй кусок ткани уже такой вот квадратный. Тоже в цемент. Теперь берем тоненькую проволочку
что у меня получилось. Теперь вот эти краешки, вот здесь я их кверху подняла. Если не держатся, то зубочисткой. Прикалываю. Ну что же, высохло. Теперь нам нужно еще раз развести цемент и промазать. Вот я развела цемент. Вот такой. Ой. Такой жиденький. И сейчас буду промазывать. Всю конструкцию нам нужно промазать. Маленькое отступление. Для тех, кто только хочет начать делать себе кашпо из цемента, не советую начинать с такой работы. Она может отбить у вас все желание заниматься этим. Нужно попроще начинать, потому что здесь очень много работы на самом деле. Нужно все складочки промазывать, а их тут огромное количество. И красить потом то же самое. Вот она. Поэтому она, в общем-то, сложная. Сейчас я вот это промажу, потом надо перевернуть. И там еще все потом складочки промазать. Можно сделать и проще, меньше работы, и тоже будет хорошо смотреться. Вот такой получается цветок. Теперь мне нужно промазать вот эти места, куда я не достала, когда сверху промазывала вот это все. И изнутри все вот это нужно промазать цементом, потому что еще слабенькое пока.
Ну что же, теперь начинаем красить. Ну что же, начинаем красить. Внук сказал, что это аленький цветочек. Не знаю, как покрасить, чтобы не испачкать. Ну вот, теперь все буду красить. Что, приступаем к листикам. Краска у меня некрасивая, но я ее потом сверху еще покрою другой краской. Будет красивее гораздо. Ну, вот это я покрашу листочки. И внизу. Так, тут придется маленькой кисточкой красить. Листья цвета хаки получается. Ну, вот сейчас потихонечку буду красить. Ну вот, я прокрасила все складочки. Все, куда смогла залезть маленькой кисточкой. Ой, пусть сохнет теперь. Не нравится мне этот цвет. Перекрашу. Краешком золотой красочкой пройдусь. Вот такая красота получилась. Спасибо всем за внимание. Кому понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал.
Еще раз всем огромное спасибо.